Святой Влас, район ресторана Сияна. Вот тут главная дорога, там не главная, а такая второстепенная дорога чуть выше. Комплексы. Кстати, здесь есть в аренде и Сияна. Свободная, кстати, аренда Сияну, двушка. Вот в этом месте. И есть еще чуть дальше Радуга. Тоже все это можно на сайте посмотреть. superbg.net. Очень хороший район. И до моря вот это через эти штуки. И уже будет море. Мезонин называется, да, когда вот эта одна штука находится.